Что это? Хранитель? Врата. Мы видели их в топях. Я собрал воедино все, что смог узнать. Скажи, эти рисунки, откуда ты их взял? Хранитель. И это? Это? Я проводил исследование, как только ощутил присутствие Я скверны. хранитель. Я. Не ты. Пока что. Я думал, вам понадобится помощь. Не заблуждайся, что способен помочь мне. Ты не представляешь, с какими силами я борюсь.